Здравствуйте. Признанный политический центр нашей республики и города – это площадь Ленина, это безусловно. Однако он далеко не единственный. И сейчас вот я нахожусь на Сергеляхе, и я бы даже сказал, что это еще один политический центр. Вот на том берегу озера дача первого президента нашей республики Михаила Николаева. Прямо за моей спиной дача бывшего председателя правительства и ныне активного политика и экономиста Семена Назарова. А вот здесь вот уже это дача еще одного политического деятеля Федота Тумусова, к которому мы сегодня и приехали в гости. Закрывается, потом открывается. Федот Тумусов на своей даче не только постоянно живет, но и все время работает. Это его рабочий кабинет. Причем, в отличие от традиционных чиновничьих обителей, здесь нет никакой техники, зато очень много того, что подпитывает, как полагает владелец этого кабинета, его духовно и интеллектуально. Одна вот эта женский, который вот он совсем недавно принес. Это что-то такое? Это вот колыс называется, да? У японцев там, по-моему, как-то называется. Катана называется. У японцев. А это вот и 40 воинов, смотри. Это что уже это показывает. Ну, 40 вот у всех победителей, да? У всех победителей воинов, оказывается, у нас связаны с цифрами 40. В разных легендах по-разному, да? Вот 40 воинов, 40 там чего-то тюменев, там, понимаешь? 40 сороков у русских. Да, да, поэтому 40 это как-то какое-то магическое число даже. Какая-то магическая цифра, которая связана с войнами. Да. Вот, и вот 40 воинов здесь. Вот он сделал недавно совсем. Вот. Ну, а смысл он такой, вот когда в старинные времена, да, когда две племени, скажем, встречались, и вот его использовали в основном как знамя этот класс. Вот так вот делает, тогда они видят, что есть у этого племени кузнец, который может выковать такой меч большой. Значит, это сильное племя. И они как бы убегали. Основной смысл такой. Федор Семенович, ну вот это все у вас вот в том, так сказать, та стена кабинета, которую вы говорите, это прошлое? Прошлое, да. Прошлое. Почему именно здесь? Почему, скажем, это не в настоящем, а именно как, Нет, в настоящем или я как тут предание? сижу. Настоящее это рабочий стол? В настоящем я здесь сижу. Да? Вот смотри, это прошлое, Да. это будущее, в окно будущее, это послание предков, да? А это вот в настоящем я здесь сижу. Так, а будущее это вот это панно, да? Да, ну так как бы пространство, оно же вот из трех измерений, правильно? Федор Семенович, ну, в принципе, я-то, собственно говоря, вам хочу предложить как раз поговорить о прошлом и о будущем, и о сейчас, о текущем моменте. Ну, я так понял, что это в другом месте у нас разговор будет, да? Пойдемте туда. А вот там будем, да? Да. Ну, здесь более подходящее такое для съемки просторное место. Это что? А ну стоит, да? Это вот комната, ну, по-якутски называется саха-саната, да? Значит, дух саха. Понимаете, любой народ, он держится за счет духа. Вообще у меня концепция такая, человек это не мясо с костями, да? Человек это дух. Дух через душу управляет телом. Федор Семенович, ну вот возвращаясь, так сказать, в историю, когда в 90-х годах в России был полный раздрай, в Якутии была и стабильная политическая ситуация, экономический рост, и духовное возрождение происходило. Такое ощущение, что сейчас все поменялось. В России стабильность, у нас как раз ее и не хватает. Что дело? В чем произошло? Либо это какое-то случайное стечение обстоятельств, либо закономерность? Ну, для того, чтобы разобраться в любой ситуации, да, мы должны как бы определиться с базовыми принципами, да. Вот для того, чтобы проанализировать, вот, какие процессы происходят в обществе, мы должны подходить из двух постулатов, мне кажется. Так, первое, это мы живем в едином политическом, экономическом и духовном пространстве Российской Федерации. Это единое пространство. Поэтому все то, что происходит в целом по России, оно происходит и у нас. Другой вопрос, раньше, поздно или синхронно, да. И другой постулат, это развитие общества, оно идет по циклам. Значит, вот, ну, примерно есть такие 12-летние циклы, 60-летние циклы, 360 лет есть циклы, так? И вот, если с этой точки зрения взять, вот, допустим, 90-й год, да? А 90-й год, это когда вот была принята декларация о суверенитете Республики Саха-Якутия, да? Если оттуда отнять
360 лет, то получается примерно где-то 1600, там, 40-й, да, это вот приход до русских в Якутию, да, добровольное присоединение, будем так говорить. А потом, если оттуда еще отнять 360, да, то получится примерная дата первого сеха народа Саха, да, вот такой. И вот 12 лет, да, потом вот 90-й год, плюс добавляем 12-й, это 2002 год, это как бы один цикл закончился, да. Сейчас начался другой цикл. Это вот один подход, так? Поэтому все то, что второй подход, это все то, что происходит в России, рано или поздно происходит у нас. Поэтому если в начале 90-х годов была искусственная задержка каких-то процессов, вот, например, я все время критиковал и тогда, и сейчас правительство, в том смысле, что вот когда в начале 90-х годов в России была отпущена цены, значит, у нас искусственно задержали. Ну, вроде бы из благих намерений, да. Но на самом деле что получилось? На самом деле получилось, что те торговые нормальные организации, в том числе вот Холбас, да, они просто потеряли оборотные средства и развалились. Ну, то же самое в политических процессах. Поэтому немножко с опозданием все это идет. Я думаю, что общие процессы, которые происходят в Российской Федерации. И все-таки хочется верить, что вот то, что происходило в 90-х годах, я имею в виду это политическую, экономическую, социальную стабильность, которая была, и рост экономический, все-таки хочется, чтобы повторились. Это возможно? Что для этого нужно, да? А повторение, оно абсолютно возможно, так? Но, видите, сейчас перед нами, да, вот как я читаю лекции вот в финансово-экономическом институте перед студентами, всегда говорю: ребята, вы, молодежь, должны создать новую экономику. Вот новая экономика в течение ближайших 20, максимум 30 лет. Если вы этого не сделаете, то, значит, у нас будущего нет. Я говорю, вот я не знаю, какая это будет экономика. Конкретно вот от сих до сих, там какая формула, да. Но я знаю, что мы должны решить две главные проблемы. Да. Первая — это энергетика, то есть энергетические составляющие всей экономики, так? И вторая — это транспортная составляющая. Вот вопрос касается политической элиты. Все, кто сейчас более-менее известен из наших политиков, они все появились на Олимпе, скажем так, в 90-е годы. И такое впечатление, что больше туда никто не пришел. Почему это происходит? Да, федеральный центр сегодня полностью управляет всеми процессами, политическими, экономическими, любыми процессами на территории всей Российской Федерации. Да, в середине 90-х годов там, ну, можно сказать, российское руководство, оно было слабое, ими, можно сказать, там другие манипулировали. Но сегодня абсолютно сильная федеральная власть. Вот даже то иногда я вот тоже говорю, вот есть два процесса, да, вот глобализация и регионализация, они тоже объективные, да, вот, и сегодня вот, ну, центр очень силен. Но бояться того, что вот кто-то там нам придет там, или там поставит случайного человека, я думаю, что не стоит, потому что там тоже сидят разумные люди, и мы неотъемлемая часть России, и все заинтересованы, во-первых, в политической стабильности, и, во-вторых, в стабильном экономическом росте, чтобы и была социальная, ну, как бы, справедливость, социально нормальная, все вопросы, чтобы решались. Поэтому сейчас идет там процесс, ну, я думаю, так, анализа, поиска, ну и некая вещь делается для того, чтобы посмотреть, как мы реагируем, как этот процесс идет, как он, насколько управляется, и какие факторы определяют, как бы, сегодняшнее состояние и, так бы, будущее, да, и перспективы. А как вам думаете, как вам кажется, вот будущий президент, будущий глава исполнительной власти, он кем должен быть? Он должен быть менеджером, он должен быть политологом, я не знаю, там, политтехнологом, либо еще кем-то. Вот он, какие качества преобладать у него должны? Вот знаете, сегодня вот Конституция, в нашей Конституции есть такая должность, как глава государства. Президент, он глава государства. Несколько лет назад было совсем другое. Президент, он был действительно глава исполнительной власти. То есть, как бы, больше хозяйственник. Поэтому вот глава государства, это, естественно, должен быть в первую очередь политик, который бы обеспечивал, как бы, вот, нормальную взаимодействие всех ветвей власти, нормальную социальную ситуацию и нормальное развитие политических процессов. Вот кто должен быть глава государства. Так? А, естественно, вот, при этом должна быть исполнительная, нормальная хозяйствующая власть, так? Должна быть нормальная представительная, законодательная, значит, контрольная власть. Так? Ну и все другие, значит, органы, там, факторы гражданского общества, они должны нормально работать. Поэтому я убежден, что вот президент, он должен быть в первую очередь политиком. Федор Семенович, одно из грандиозных дел вашей жизни – это то, что вы создали 15 лет назад САПИ. Я помню, вы тогда, 15 лет назад, впервые, когда заговорили со мной об этом, были очень полны вдохновения, воодушевлены были очень. С тех пор прошло время, и САПИ нет. Это была случайность, либо какие-то закономерные процессы привели к тому, что она, собственно дело, развалилась? То, что ее уничтожили, тут
на 99% субъективизма. Потому что, значит, ну, то, что финансовую инфраструктуру создали, это хорошо. То, что создали нормальную структуру, хозяйственную корпорацию, это хорошо. И это объективная мировая тенденция. И в России это все создается, и во всем мире все это идет. И мы тоже в русле этой общей тенденции это все создавали. Но появились некие силы, которым это все не понравилось в силу разных причин. И оно было как бы раздраено. Но основные структуры-то не сохранились. Алмаз-Эргенбанк, это наше детище, да. Вот страховая компания, да. И, ну и еще некоторые мелкие, они, конечно, не в той мощи, которая была. Так вот, как бы, это была объективная тенденция, которую некие субъективные силы, ну, можно сказать, уничтожили. Развалили. Да. Это первое. Второе, значит, то, что для нашей республики и вообще в целом, какая экономическая модель развития создается в России, это в любом случае, любое развитие, это оно должно идти через корпорации, через экономические нормальные структуры, как вот сейчас говорят, да, государственно-частное сотрудничество должно быть. Вот так должно. Вот, допустим, мы говорим про Алросу, все время почему-то думают, что это государственная компания. Она частная компания, она подчиняется частному праву, потому что там хоть 1%, даже миллионная доля процента есть частная, тогда это считается частной компанией. Поэтому будущее экономики, экономическое развитие за такими структурами, частно-государственное. А у нас, к сожалению, одна Алроса, все остальное измельчало, все остальное там ничего не решает, понимаете? И вот даже попытки создать, вот в Якутии, да, Южной Якутии, например, возьмем, Якутуголь, он, да, действительно, это хорошая структура, там, холдинг, прочее, да, но она достигла своего апогея. Еще несколько лет, допустим, да, а потом уже или падать, или дальше. Поэтому к этому времени надо подготовиться, провести структурную преобразование для того, чтобы создать действительно крупную компанию, которая может привлекать инвестиции, может привлекать деньги на мировом рынке капиталов и делать нормальные структуры, ну, нормальный бизнес. И, может быть, в этом смысле САПИ, она немножко опережала время. То есть в будущем все равно должны быть, аналогичные структуры все равно должны создаваться. Желательно, по крайней мере. Да, обязательно. Вам не жалко, что САПИ развалили? Ну как это жалко? Значит, понимаешь, когда человека, ну, ты рождаешь сына, выращиваешь, да, потом он, значит, идет и дальше, да, а потом что-то не получается, это никакой радости никогда не вызывает. А чувство обиды и желание, ну я не знаю, отомстить, что ли, кому-то что-то доказать? Этого абсолютно нет. Потому что я смотрю, значит, как бы, ну, уже мудрыми глазами, потому что и собственные ошибки вижу, да, и те, кто там все это делал для того, чтобы она состояла, это я тоже вижу, да. Но то, что прошло, это прошло. Надо жить в будущем. Вот у меня главное политическое кредо, да, не сдаваться и быть правым с точки зрения будущего. А какое оно будущее, Федота Тумусова? Ну, будущее мое. Ну, мое это мое, да, значит, даже мне недавно один большой человек спросил, ну как у тебя там, какие у тебя там планы на будущее? Ну как, вот дожить до 90 лет, говорю. А говорю, а почему? Что так, а как? Ну, больше все равно, говорю, наверное, не получится. Вот так. Поэтому будущее светло и прекрасно.